Близнецы, 2024 год. Таро прогноз, гороскоп для вашего знака. И я приветствую вас, мои дорогие близнецы, на канале Таро Эспирационе. В этом видео мы узнаем лично про вас, каким будет для вас год, ваша личная жизнь, ваши устремления, достижения, то, что вы себе планируете. Посмотрим мир вашей стабильности или материальное благо, что есть у нас сейчас, на данный момент, на начало года, и в какой прогрессе это будет развиваться. Также посмотрим на личную жизнь, на любовь, посмотрим на отношения с родственниками, соседями, близкими, посмотрим на работу, каковы перспективы, рассмотрим неожиданности, вот все то, что касается лично вас. На канале есть видео события 2024 года для всех знаков зодиака, а также есть видео по китайскому гороскопу или по китайскому календарю. Мы смотрим по году рождения. Вы можете перейти к любому из видео, к любому из плейлистов, и ссылки в видео я оставлю в описании. Давайте узнаем. Перейдем к прогнозу. И первая карта у нас будет «Вы и ваша личность». Что для вас 2024 год? В целом, некогда будет скучать. Карта быстроты, карта скорости. И, может быть, это как работа с информацией или много разной информации. Это как раз вам где-то очень присуще, мои дорогие близнецы. Ваша планета-управитель Меркурий. И по части, может быть, это вы будете, ваша работа, деятельность связана с большим объемом. Как, может быть, и в режиме многозадачности она может быть по работе, и в принципе вам этот ритм понравится, так и вы как будто, может быть, себе поставите какие-то задачи, и временами вот эти сведения будут приходить, которые вы словно ищете, да, вы их будете получать, может быть, быстро где-то, мгновенно, и от этого будет зависеть ваша реакция. Может быть, сам по себе год, я сказала, скучать будет некогда, но вам как будто этот ритм понравится, мои дорогие. Может быть, будут альтернативные варианты как развития событий, так и ситуаций. Может быть, поездок будет для вас много, чего-то мы не сможем отложить на потом. Сама по себе динамика может словно вас завораживать. Давайте мы достанем еще. Легки на подъем будете, очень свойственно вам. Что еще? Ну, посмотрите, карта силы. Что бы вы тут, мои дорогие близнецы, не задумали, не загадали, если выпадает карта силы. У вас не просто сильная позиция, когда вам все удается. Но карта силы говорит нам еще также, несмотря на большие возможности, что нам придется где-то причесывать собственные, мои дорогие близнецы, эмоции, потому что на карте изображен лев, и он как будто дружит с этой прекрасной девой, и это означает, лев всегда как наше эго, где-то наши эмоции, может быть, тот реванш, порыв, да, или то, что мы думаем, когда мы можем сказать что-то, ну, особо не анализируя, как слово наше отзовется. Здесь приходится, ну, где-то быть отчасти манипулятором, не без этого. Но манипуляция это в отношении самого себя, в первую очередь, как будто мы не должны навредить. По этой карте есть такой момент, когда нам удастся договориться даже с людьми сложными, именно благодаря тому, что мы первый свой порыв, может быть, сразу не транслируем. Вот это примите к сведению. Но, как я повторилась, посмотрите, нет ничего невозможного. И здесь у нас на заднем плане как будто белая прекрасная лошадь изображена. Правда, поездки, переезды, может быть. Сам по себе ритм жизни, когда нет серых будней, мои дорогие близнецы, вам понравится 2024 год, который еще и подарит новые возможности. Замечательно. Давайте мы посмотрим сразу. Мир собственности, как мы говорили, материальное благо. Что может быть сейчас, на начало года, какова ситуация и как она будет в дальнейшем развиваться. Давайте у колоды Золотого Таро узнаем. Туз жезлов – это сам по себе какой-то шанс, возможности, как изменить
том направлении нашу жизнь, как вы это задумали. Может быть, будут, правда, приходить еще известия, словно вы задумаете дело, вы ищете следом информацию, и вы находите либо недостающее какое-то звено, которое вам нужно, да, или как обустроить это дело, каким образом, с кем договориться, или найти какие-то возможности, альтернативные, как раз по тузу-то жезлов проходят возможности. То есть или таким путем, или другим путем. По материальным вопросам, как будто уже даже на начало года, если у кого-то есть остаточные проблемы какие-то с 23 года, то есть и возможности их решить, причем не одна. Туз жезлов, это, знаете, где-то предвещает победу, успех. Давайте мы посмотрим, как это будет развиваться. Ваш мир стабильности. И несмотря на то, по карте Луна, что будут какие-то неопределенности, может быть, где-то будет и ожидание, может быть, когда мы не сможем где-то спрогнозировать, предсказать как будто самому себе или распланировать какое-то дело, нам уже сказали, по тузу жезлов это и есть момент внезапности, значит, все равно возможности приходят даже в той ситуации, которая где-то, ну, такая темноватая, или есть на повестке дня тот вопрос, который нам непременно хочется решить. Но карта о чем еще говорит? Не рисковать финансами, потому что будет, может быть, где-то на начало года период, когда что-то мы не можем просчитать. Поэтому вот этот самый импульс, о котором говорит тоже туз жезлов, мы должны использовать как наш собственный инсайт, как возможность, да, но буквально есть такая фраза «не пороть горячку». Вот для вас будет это важно, потому что по Луне, как я уже сказала, сама по себе карта как туман нам говорит, или словно сумерки, значит, будет как минимум одна ситуация в материальной плоскости, в которой мы не должны поторопиться, не делать больше одного шага за раз. Может быть, дождаться, пока события разовьются каким-то определенным образом. Или как проявят себя люди, смотря чего касается ваш вопрос. Но то, что вы можете решить любой вопрос, пусть даже, знаете, каким-то иррациональным методом, то это точно. Хорошо, что в целом для вас по материальным благам, как развитие и в дальнейшем. Больше на сохранение. Как будто мы можем улучшать наше благополучие. Мы не должны, кстати, повторить какую-то ошибку. Может быть, прежде были какие-то вложения, которые для вас не проигрались. Или, может быть, это был вариант пассивного дохода. Вы тут будете с учетом карты Луны и как раз девятки жезлов. По девятке жезлов в герметической колоде Таро это карта великой мощи. Нам тоже говорят, что у вас сильная позиция. Но как будто использовать нужно ее только в двух направлениях. Когда для нас есть какая-то определенная перспектива, которую вы можете просчитать, первое, или меня смотрят люди из разных стран, когда есть словно риск, когда мы должны действительно за сохранность своих материальных благ и благополучия что-то предпринять, как будто вступиться. Давайте мы спросим, и что же это будет в последующем? А в последующем будет праздник. То есть любые вопросы, я понимаю, меня смотрят разные люди, у каждого свое понимание, что такое материальное благо, сколько этих денег достаточно, сколько их, когда категорически не хватает, или что для меня вообще значит финансовый успех. Так вот, так или иначе, можно исправить из какой-то темноты, из каких-то ошибок, перевернуть эту ситуацию на 180 градусов, к празднику. И все благодаря тому, что вы, если будете внимательны к тому, что происходит вокруг вас. Карта Луна нам говорит о том, что обстоятельства этого года будут влиять на развитие, ну, видимо, решение как зарабатывание денег или получение дополнительного дохода или пассивного дохода. Вам придется, если мы как будто хотим отстроить успешное материальное благополучие, нам придется учитывать какую-то обстановку вокруг вас. Может быть, для кого-то из вас это вопросы будут связаны и с переездом, и еще и с поездками. Но так или иначе, как будто вас ожидает праздник, как будто разделить вы его сможете с близкими или с теми людьми, кто вам дорог. В принципе, нет ничего невозможного. Единственное, какой-то прежний метод, вот он вряд ли будет нам помогать по карте Луна.
я бы сказала, знаете, прислушивайтесь к своей интуиции. Она как раз по части денег для вас, близнецы, будет работать безотказно. Все-таки Луна– это мудрость, интуиция. Это то, что, ну, как будто мы еще не можем осязать в нашей конкретной жизни земной, но интуитивно, шестым чувством мы можем что-то просчитать. Не упускайте возможность или как идея, которая нам может прийти по поводу заработков, такое тоже может быть. Но не должно быть риска. Вот риска материального какого-то денежного, как трат, так и, может быть, риска в получении дохода, кстати, по дополнительному какому-то или пассивному доходу. Вот здесь нужно все просчитать, чтобы вот этот самый праздник состоялся. Давайте мы достанем на отношения. Отношения с родственниками, с близкими, там, братья, сестры, ваша семья, может быть, соседями в социуме. Мы достанем карту и посмотрим, как для вас будет складываться 2024 год. Пятерка жезлов. А вы знаете, правда, посмотрите, здесь у нас 8 жезлов, а здесь у нас выпадает пятерка. Это информационный хаос. И чаще это когда людям нужно что-то от нас. Может быть, и вы будете через общение узнавать что-то новое. К вам могут или для вас могут открыться какие-то, ну, такие подробности, тайны, то, что было прежде скрыто, из разряда кто-то проболтался. Вы можете вообще переоценивать где-то свое окружение, и будет желание, может быть, уйти от какой-то неразберихи. Эта карта еще говорит, что вам не захочется иметь в своем окружении людей ненадежных, когда, может быть, и был такой случай уже, и нам говорят ведь вот об опыте, правда? Пусть это на материальные блага, но в принципе все решают люди. И могла быть такая грустная история, когда вас подвел человек, обещал, может быть, содействие, помощь, и каким-то образом вы вот это запомнили, и теперь вы через эту призму насколько надежен тот или иной человек, вы будете оценивать свое окружение, вы будете его менять, вам захочется уйти от какой-то неопределенности или от какой-то неразберихи, которая в итоге заканчивается тем, что я участвовал в том или ином деле, а в результате для меня никаких бонусов или для меня, ну, даже меня ничто не порадовало. Вот таких хитромудрых людей вам точно не захочется иметь в своем окружении. И посмотрите, у нас карта колесницы еще раз дополняет восьмерку жезлов и говорит о том, что скучать будет некогда. Это карта успеха, это карта прогресса. Это когда мы закрываем где-то в прошлое дверь. Пусть не напрямую карта говорит, но значение ее таково. Отпускай прошлое. Оно тебя как будто не должно удерживать. Иди вперед и принимай все то новое, что приходит на твой порог, в твое личное информационное пространство. Для кого-то из вас это правда. Много поездок, переезда, смена места жительства. Может быть, какие-то путешествия, мои дорогие близнецы. У вас настолько захватывающий, интересный год. И причем я могу сказать так, даже находясь в путешествии, кто-то из вас, может быть, надумает делать какой-то свой личный бизнес или какое-то свое личное дело. Какая-то, как инсайт может прийти к вам мысль, а не попробовать ли мне себя в каком-то совершенно новом деле, в новом амплуа. Причем это, казалось бы, придет совершенно не в том контексте, когда я сел думать, как мне обустроить свою жизнь, да, или каким образом зарабатывать деньги, а вот именно те идеи, которые нас посещают тогда, когда мы их совершенно не ждем. Поэтому дважды будьте внимательны к своим собственным мыслям и интуиции. Вам будут приходить нужные подсказки. Поэтому вот эту подсказку, любую, чего бы она ни касалась, ее как будто нужно просчитать, додумать и просмотреть альтернативные варианты. Вам придется действовать не теми методами, как прежде, а совершенно другими. И от этого будет зависеть ваш успех в любых вопросах. Хоть общение, хоть бизнес, хоть работа, деньги, хоть, может быть, и личная жизнь, вполне вероятно. Все же это старший аркан. Может быть, опять же, на вас будет влиять обстановка, которая извне. Какие-то обстоятельства вашей жизни, либо та местность, где вы проживаете. Может быть, вам и захочется как раз переехать, как я сказала, сменить не просто место жительства, кому-то, может быть, и страну, и такое тоже может быть. И это вполне вам удастся.
Ну и общение будет, видимо, строиться в зависимости от того, каковы ваши планы. Рутины, мои дорогие, как будто вам и не захочется, да и карты нам про скорость, про динамику показывают. Поэтому вам понравится, правда, 2024 год. Тем более, как будто можно каждое свое действие переложить в сторону успеха. Само пространство, мои дорогие близнецы, будет вам помогать. Давайте мы посмотрим. Любовь. Любовь на 2024 год. Вы знаете, какая-то, может быть, ваша история. Пусть меня смотрят люди, кто в паре, например, да, или пусть вы даже на данный момент один или одна, но по пятерке мечей есть всегда ситуация, которая была в прошлом. Причем, когда мы не договорились. Это первая победа, когда вроде бы мы, может быть, настояв на своем и получили желаемое, или как будто в отношениях даже, да, мы получили эту самую победу. Но либо она далась какой-то тяжелой ценой, либо, что немаловажно, мы радости от этой победы не испытываем. Это просто нам говорит карта о каком-то конфликте, когда мы выиграли в этом конфликте или, опять же, развернули ту или иную ситуацию в нашу сторону, как мы хотели, но мы просчитались. Нам не следовало это делать. Нам действовать нужно было как-то иначе. Может быть, как раз больше дипломатии. Или, может быть, ну, как-то не настаивать на своем. Как будто не имело смысла на как свою теорию или свою точку зрения так вот оспаривать, продавливать. Было важнее, ну, какое-то взаимодействие. И теперь есть возможность это исправить. Я бы сказала, что это достаточно не крупная карта. И нам о чем говорят? Согласиться или найти взаимопонимание, быть дипломатом, это не значит на 100% принять ту или иную точку зрения других людей. Нет, мы остаемся при своем мнении или при своих принципах, мы им не заменяем. Но и сказать, что мы продавливаем это, или где-то мы настаиваем, или делаем что-то кому-то, как будто со знаком минус, или самим себе, то нет. Здесь, скорее всего, какой-то нейтралитет. Нам карта сразу говорит держать. Мы не потратим время, мы не потратим нервы, мы не потратим, может быть, душевные силы, доказывая кому-то что-то, и сможем примириться, обойти какие-то острые углы, принять какое-то соломоново решение. И повторюсь, это может касаться абсолютно всех, как и людей семейной, так и людей в сложных отношениях, так и, я бы сказала, если вы один или одна, то есть какая-то у вас история, которая тянется из прошлого, и она как будто тоже еще не закончена. Давайте все-таки мы поконкретнее про любовь, что для вас 2024 год. Ну вот нечего добавить, посмотрите, императрица для кого-то из вас, мои дорогие девочки, женщины, это может быть как беременность, может быть материнство, да, вопросы, когда вы будете больше уделять внимание личной жизни, дому, благополучию, комфорту, вам захочется всего этого, но даже если меня смотрят мужчины, значит, есть в вашей жизни важная женщина, с которой вы будете, словно как она, как императрица, она умеет создать уют. Может быть, и вы будете, мои дорогие близнецы, хоть и мужчины, в таких же энергиях. Это карта власти, тем не менее, когда нам по плечу любое дело. Но методы, они не через пятерку мечей идут, когда мы настаиваем на чем-то. А здесь больше мягкие, больше дипломатии. Вот, наверное, как по карте сила, не случайно у нас практически карта сила вверху, а вот эти две на личную жизнь оказались внизу. И нам говорят, больше взаимодействия. Пусть это мы назовем манипуляциями, но умение договориться будет намного важнее для того, чтобы построить свое счастливое благополучие, теплый уютный дом, создать какой-то комфорт, уют, более быть уверенным как в своем партнере, быть уверенным в самом себе, быть уверенным в завтрашнем дне. По карте императрицы это, знаете, как в квадрате наше благополучие. У вас выпадает на личную жизнь. И, конечно, это будет во многом зависеть и от нас, как мы поведем себя. Если будем колючие или, допустим, если один или одна, и у вас не проигрываются какие-то отношения из прошлого, тогда для вас пятерка мечей может говорить, что ты не сиди и не жди, потому что
видимо, в 2024 году. От какой-то вашей стратегии и тактики, даже касаемо личной жизни и любви, будет зависеть ваше счастье. То есть какие-то действия от вас, мои дорогие близнецы, они предусмотрены. Но построить, когда вот такое будущее, да, в 2024 году, причем это не очень далеко, это где-то с начала года уже начнут быстро развиваться события. И у вас как будто ощущение, что, ну да, как жизнь возвращается на круги своя, или мой какой-то жизненный ритм, который мне нравится, который мне более приемлем, он у меня сейчас мне словно помогает. У вас будет вдохновение, и вот эта самая легкость на подъем, она вас на какие-то, может быть, личные подвиги, кто знает, может быть, и любовные, может вполне подвинуть. Поэтому вы себя где-то не останавливаете. Но и, конечно, принципов мы не нарушаем. Не быть, может быть, резким, вот как, да, по карте сила, но любой вопрос, в том числе и в личной жизни, по карте императрицы мы решим. Давайте мы тогда с вами посмотрим. Работа, творчество. Что для вас? Идем вперед. И следующий вопрос. Любая работа. Каковы перспективы на 2024 год? Семерка мечей говорит нам о том, что как раз, может быть, отчасти нам выпадает на материальное благо карта Луна, и здесь нам говорят про семерку мечей. Семерка мечей, называют ее карта вора, хотя нигде не прописано. И, видимо, от наших каких-то правильных действий, от нашей неспешности, от нашего какого-то холодного расчета будет зависеть, как вопросы, связанные с работой, также это вопросы, переходящие в какую-то материальную плоскость. Все-таки у нас карта Луна. И может быть, как вот девятка жезлов нам говорит, есть два направления. Как будто то, что для нас может служить прогрессом, раз, и то, что может для нас означать как помеха или опасность. Вот наши действия. В остальных каких-то вариантах, видимо, мы не должны какую-то ошибку повторить. Предвидеть, может быть, развитие, как я сказала, событий, просчитать что-то на пару шагов вперед или допустить такой альтернативный вариант по работе, по бизнесу, по вашим устремлениям, когда вам кто-то что-то пообещал, а вы, дорогие близнецы, всегда продумайте, хорошо, а если этот человек обещание не сдержит? Короче, допустить, наверное, тот момент, что с нами могут хитрить, и у нас как будто не остается выбора. Мы тоже где-то должны быть на своей волне, ну и у себя на уме тоже. Давайте работа, творчество спросим еще. Знаете, кто-то будет словно на выборе между работ. Есть либо два направления, либо, может быть, у кого-то уже на начало года две работы, и нужно выбрать что-то одно. И, знаете, я бы сказала так, не будет в каких-то прежних энергиях. Какая-то история рабочая ваша, или это ваше творчество, или способ заработка. Будут варианты, когда что-то просчитать наперед будет сложно. Все-таки на финансы у нас выпадает карта Луна. И мы себе не должны навредить, нам об этом сказали. То, что хитрее быть, нам придется в тех же энергиях быть. Но выбор какой-то, тем не менее, придется делать. Это, знаете, ситуация, когда вот мы словно двигались в каком-то направлении. И вот мы подошли как к стене. И дальше мы просто прямо, то есть таким же методом мы действовать не можем. Нам либо направо, нам либо налево. И вот этот самый выбор по двойке мечей как будто идет. И что-то одно мы должны выбрать. Мы не можем оставаться вот в этих, может быть, в двойственной ситуации, может быть, в качелеобразном ожидании. Да, что я имею в виду? Если мы хотим менять работу, нам не сказали «да», нам не сказали «нет». Мы сели и ждем. Мы не можем ждать. У кого-то не раз проиграется эта ситуация, что от моих действий зависит, найду ли я работу по душе, или буду ли я себя чувствовать счастливым от того занятия или рода деятельности, которому я уделяю внимание. Все-таки работа у нас занимает основное количество часов в сутках, и это будет для вас наиболее ощутимо, потому что откуда ко мне приходят деньги, да, или каким образом я могу заработать, как будто не расслабишься, мои дорогие близнецы, по части работы и финансов. Придется как и отслеживать ситуацию, так и какие-то вопросы решать. Так вот, по части двойки мечей мы должны принять что-то одно, какое-то важное решение по работе, по творчеству вам придется делать. И тогда
Один меч – это означает туз мечей. И я называю эту карту «Выход из лабиринта». Вот вы какой-то выход из лабиринта по части творчества, работы, своей деятельности должны себе как будто найти, чтобы, может быть, уйти от ненадежных людей, от той ситуации, когда, может быть, приходилось заниматься разными видами деятельности, а мне хочется чего-то одного стабильного. У вас как раз в сторону стабильности 2024 год. От подвешенного состояния тоже захочется уйти. Хорошо, и каков же итог в 2024 году? Творчество и работа. Паш и Паш мечей – это у нас, знаете как, мы ищем правду по этой карте. И, кстати, очень интересно в этой колоде, посмотрите, как будто золотой телец летит, да, то есть мы продуманные, мы практичные. И, с одной стороны, не реагировать на первое попавшееся предложение, а именно докопаться до сути перед тем, как согласиться, допустим, на какую-то работу, или если вы собираетесь менять направление деятельности, мы должны найти недостающую информацию, мы должны себя подстраховать, может быть, с позиции юридических еще моментов, с позиции закона, как будет в том или ином случае работать закон, мы его не должны нарушать. С другой стороны, нам говорят, что по работе мы можем столкнуться с людьми, у которых сложный характер, или какая-то прежняя ситуация, может быть, для вас, может быть, и на работе, когда не сложилось взаимопонимание, может послужить побудительным мотивом, что я теперь меняю работу. Вот почему-то так. Давайте мы еще одну достанем карту. Вот какова бы ни складывалась ситуация, посмотрите, все равно вы как будто вот по всем этим картам будет желание как минимум либо дополнительного дохода, потому что есть изменения. Нет вариантов продолжать что-то как прежде. Либо для вас это будет означать выбор между двумя работами. Кто-то из вас, мои дорогие близнецы, уйдет на удаленную работу. Может быть, будет развивать свое ремесло. Кто-то будет искать из вас. И у вас очень это будет удачное время, кстати, потому что выпадает как будто последний старший аркан, карта, которая говорит, что нет ничего невозможного, и когда мы можем получить уже в 2024 году, даже если начнем какое-то новое дело, мы можем получить итог, результат. Так вот, по этой карте проигрывается, как я сказала, удаленная работа, работа IT в сфере интернет, работа, связанная, может быть, с общением с большим количеством людей. Может быть, у кого-то эта работа, связанная с командировками, с переездом, как будто вот это все те сферы, где мы можем получить плюсы, или где вы более сможете самореализоваться, где вас ждет успех, признание, когда словно вообще по 21-му аркану и в этой колоде, знаете, как мы защиту от высших сил получаем. И посмотрите, нам здесь девушка изображена, которая своим плащом укрывает людей. Вот слушайте свою интуицию. Вы должны, если, мои дорогие близнецы, вы для себя самих должны заниматься тем делом, которое вам нравится. И будут у вас великие возможности. И кто знает, у кого-то будет связана еще и работа, связанная с переездом каким-то важным. Я имею в виду релокация офиса. Раньше офис находился в одном месте, а здесь какая-то идет трансформация. Может быть, обстоятельства, я уже несколько раз об этом сказала, и по работе нам дополнительно карта тоже говорит, что может сложиться такая ситуация, чтобы от какой-то деструктивной истории или обстоятельств уйти, мне придется либо переехать, либо сменить вид деятельности, либо работать на самого себя, либо это будет через релокацию офиса. Вы как будто не останетесь на том месте, где вы сейчас. Или каким-то образом вы все равно что-то будете либо менять, либо делать карьеру, когда вы будете уже руководить. Давайте мы посмотрим неожиданности, мои дорогие близнецы. Неожиданности, с которыми мы можем столкнуться, то, что мы не ждем, какие-то внезапности. Что это может означать для вас? Вас действительно, словно ангелы, будут хранить, мои дорогие близнецы, потому что на неожиданности вам победа. Вот и еще раз говорю, не случайно вам выпала карта Луна. Может быть, даже в какой-то патовой ситуации, которая будет патовая для кого-то, темная, такая вот, знаете, для кого-то даже может показаться грустная, но не для вас.
Видимо, это будет важно, чтобы на вас какая-то внешняя, ну, такая, знаете, турбулентность, может быть, обстоятельств, она вам не добавила мрачных красок или мрачного настроения. Потому что вы-то как раз словно через патовые ситуации или турбулентные для вас будут новые возможности. В неожиданностях у вас карта победителя. Значит, даже в самых непредсказуемых ситуациях, но как будто расчет-то он должен быть, рисковать мы собой не должны. Но, видимо, где-то интуиция и рационализм ваш, мои дорогие близнецы, умение собрать нужную информацию, что-то продумать детально, где-то быть хитрее, понимать, что люди нам всего не расскажут, значит, и я себя под удар не буду подставлять, и вы все равно выходите победителем. Что бы здесь не было. Ну, прекрасно, даже нечего. С победой вы как будто столкнетесь. Но что нам говорит еще карта? Придется сохранять эту самую победу. Хорошо, давайте мы тогда достанем еще одну карту. Тут по любой сфере жизни как будто победа может быть. Что нам важно знать? Вот на 2024 год. Для вас, мои дорогие близнецы, что важно знать? Вот только что я об этом говорила по карте Луна, что какая-то, ну, ситуация не должна нам добавить, даже если она сложная, или обстановка грустная вокруг вас. Вот вам сомнения не должны подточить собственную уверенность. Мы словно не должны закрыть глаза на что-то и, ну, где-то устроить себе глубокую философию на мелком месте. Или начать сомневаться в себе. И вот эти самые сомнения, та фраза, когда нам говорит карта: не ищи черную кошку в темной комнате, ее там попросту нет. Вот это вам важно знать. Нет помех как таковых. А если они и есть, это не помехи будут для вас. Это все устранимо. Каким-то образом вы любую ситуацию можете решить именно в свою пользу. У вас ведь, посмотрите, какие карты. У вас вторая карта, которая нам говорит: сила – это энергетика мага. И если по магу, это больше где-то хладнокровие в той или иной ситуации, умение увидеть какие-то факты, не замыливая себе, кстати, глаза, не одевая розовые очки и исключая эмоции, но в то же время и не поддаваться страхам, каким-то внутренним сомнениям. Магу не свойственен страх, потому что он знает, любой страх и сомнение искажает реальность. Вот вам это важно, видимо, знать. Сохраняйте свою силу, сильную позицию. Давайте мы узнаем, что скрыто, может быть. А нет чего-то нарочитого, хотя на вас будут влиять это колесо фортуны. Нам карта подтверждает: где-то держи руку на пульсе, обстоятельства будут внезапно меняться и действительно открывая вам, как и новые возможности, даже в тех случаях, когда для кого-то будет патовая ситуация. Вот я несколько раз у вас как будто, знаете, лейтмотив через весь наш расклад проходит, что то, что для людей будет, мои дорогие близнецы, казаться, может быть, или действительно для кого-то будет проблемой, для вас будет это возможностями. И по карте колесо фортуны в этой колоде карт, посмотрите, у нас семья показана. Значит, у кого-то, знаете, решить окончательно вопросы в личной жизни. У каждого по-своему. И от вас потребуется, ну, где-то доброта, мягкость, внимание к деталям. У вас выпала карта императрицы, а под императрицей у нас, мы как будто как раз собираемся сюда ее ложить, карта колесо фортуны. И у нас показан отец семейства, который, я надеюсь, это видно, словно следит за огнем. Вот и вам придется за очагом, как будто, и неважно, кто меня смотрит, девушки, женщины, мужчины, вам следить, чтобы этот огонь не обжигал и в то же время согревал, приятно создавал какое-то ощущение комфорта, как и в личной жизни, как и где-то нам показывают в самодостаточности, в реализации планов, может быть, в смене жилищных каких-то условий. Любой вопрос будет вам пространство как будто помогать. Ну и самим не плашать нам тоже придется. Как будто через личную жизнь у кого-то из вас, это будет немаловажно, приходит как и благополучие, так и своего рода релакс, когда у меня все под контролем.
Видимо, 2024 год новое качество жизни вам подарит, но это будет зависеть от ваших усилий. Перекладывайте на себя, мои дорогие близнецы, и будьте счастливы и любимы всегда.